Что меня напрягает, российский телеграм-канал. Поехать на дороге, оставить автомобиль, взять 2 мешка с детьми, поджарить, как это у нас в детстве было, на шампуры, собрать этот хворост, привезти домой и разжечь костер. Костер у нас запрещен. Поджарить, как это у нас в детстве было, на шампуры, российский телеграм-канал. Зачем русскому человеку костер телеграм-канал? Батька там лечит своих трактором, водкой, баней. Такие средства массовой информации. На Россию дают шутку, когда на ходу мне что-то спрашивают, я пошутил. Ну, знаете, когда-то я вот так, но в каждой шутке есть доля шутки. Я уже про них не говорю. Никогда из своего опыта никогда не было вредно человеку посидеть у костра. У нас запрещен, но кто мешает? Особенно в период вот этих острых респираторных заболеваний.